Многие женщины на что только не идут, чтобы нравиться мужчинам: салоны красоты, роскошные магазины одежды и иногда даже пластическая хирургия. Ну, а ты знаешь, есть следующая крайность, когда женщины хотят, чтобы их мужчины любили такими, какие они есть. Сегодня Ольга Слонь и Ольга Сеймур решили из найти такую яка прагне змінитись задля за для і человека и у ей в этом. А на что вы, допустим, способны ради мужчин? Кроксы снять, для любимого кроксы снять, переобуть классические туфли. И все? Да. Не густо, если честно. Хотелось бы удивить, наверное, сильным похудением. Но, наверное, если женщина любит своего мужчину, она согласна меняться всегда. Был такой период, что справедливо постриглась коротко и красилась в белый колер. На словах, наши жінки готовы идти на эксперименты с зовнішністю, чтобы сподобатися человекам. От тільки подивимося, котра з них, так и резык напит крыпы ты слова дилом а вы вот сколько лет уже ничего не делали такое чтобы его как-то может быть вздыбить чуть-чуть ну, руки 15 у нас есть впереди 12 часов мы едем сейчас по магазинам потом мы едем в салон красоты не у меня донька чекает, там моне зум и сейчас будем обиты поехали с нами пробовать другие стили одежды нет нет девочки я спешу у меня встреча ой нет скорее нет потому что я уже четко определилась со своим образом но у вас седые волосы и волосы молодая девочка. Все седые волосы у вас, вон я даже их вижу со своей минус три. Поехали с нами. Правда, классная будет. Нет, извините. У нас есть 12 часов. Поехали меняться. якщо чесно. Ви сейчас нужны более другому помочь. Это моя маме. Я сьогодні ней прийшла в этот магазин, щоб вибрати ей наряд, тому що у неї сьогодні может, та вечер будет. Будь быстренько її найдем. Я вас очень прошу. Це щось новеньке. Донька сподівається вмовити маму взяти участь у нашому проєкті. Цікаво, що з цього вийде. Слышишь? мося. Короче, мені тут тут подложили, стать учасницею за простої красуні за 12 годин. Я тебе порекомендувала. Тобі надо, щоб ти пішла. Да, що вона мені тут трибуном не потрібно? Ніяк тобі Ну потрібно? потрібно, потрібно. Ми ж сьогодні для ради чого прийшли? Ради того, щоб тебе аудити на вечір пішли. Надо тобі пішли. Пішли, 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 пішли туди. Іди собі. Я тобі кажу бігу. Пішли, сказала. Не кричи. Пошли. Что купила? Да. Шарик купила? Куплю я тебе шарик. Мне надо? Да. Паршочек купить. Тебе, тебе надо? Тебе. От меня сдыхаться захочется? Нет. Ни в коем случае. Все. Я тебя люблю. Все будет, все будет хорошо. Пойдем. Здравствуйте. Еще разочек. Вот. Я привела свою маму. Здравствуйте. А даем бабушку хорошие руки. Давай дать. Отак, вот Знайомтеся, наша сьогоднішня героїня Ніна Яворовська. Як виявилось, у неї сьогодні заплановане побачення? Тож Ольга Слоні, Ольга Сеймур мають зробити з неї справжню красуню. Чим завершиться для неї звичайний ранковий похід до супермаркету? Як зміниться її зовнішність? А головне особисте життя? Всього за 12 годин дізнаємось у кінці програми. Ниночка, да. а можно узнать немножечко о вас поподробнее? Сколько лет вам, где работаете? Чего Мне занимает? 46 лет. Да. Работаю в частной фирме. Там по... занимаемся продажей камней и самоцветы. Ну, так вы что, гемолог да. или есть камни да а так семья ведь видели. Оля, внучка 4,5 года. Серьезно. А еще внучок ведь, 8 месяцев. Так вообще лопаточка. Давайте вот. по поводу свидания. Сильно нас волнует это тема. Где он? Кто он? Во-первых, он пойдет. Мы а в Минске. Как раз сегодня отпуск, Вот мы хотели в кафе встретиться. Сегодняшнее побачение Нина уважает доленосным и сподевается нарешті налагодити особисто життя. Три раза выходила замуж. Как-то неудачно, что то не то. Первый пил сильно, второй пил и еще бил в придачу. Тоже. А третий Вообще, воровал на 13-м году наши совместные жизни. И на данный момент вот эта встреча, которая сегодня будет вечером, для меня должна что-то изменить. Позвоните ему, расскажите, пригласите его. Все равно бы о месте договаривались. Алло, Ваня, здравствуй. Да нет Ты уже в поезде? Да, еду. Слушай, тут такая ситуация. Вот э, меня дочка уговорила принять участие в программе «Красотка за 12 часов». А ты мог бы меня поддержать, приехать э, на вечернем дефиле? Ну, конечно, конечно. Почему же я тебе звоню? Вот поэтому ну, и звоню. Ну, да. Ты согласен, Нэн? Ну, все, дорогой, тогда я тебя жду. Давай, пока. Господи, я хочу новий роман. Це так читрока трогательно. На вечірнє дефіле ніна також запросила подруг і колег, а ведучі не дочекаються подробиць про загадкового Дон Жуана. Аби підготувати красуню до побачення, треба все докладно з'ясувати про її стосунки із коханим. і, звичайно, перемити йому кісточки. Ніночка. Да. Давайте рассказывать. Я ехала от родителей в поезде с внучкой случайно познакомилась с мужчиной. О, а он въехал <с> сами вами вперед, да? Я сначала села в поезд, потом он подсел где-то в ехали. Жмеренка, это такое перспективное направление, Мы ехали, как будто сразу так активно он пришел, мы поздоровались как будто знакомы и начали разговаривать что мы проговорили все время до Киева, он рассказывал мне о себе, то что он и военный, то что он где работает, что меня... женат, дети. Нет, разведенный. Когда уже выходила я с поезда, он меня даже провожал и в щечку даже чмокнул. И вот такое впечатление, как будто мы сто лет знакомые, вот 20 лет не виделись. Лет. И в щечку. И, и идет как бы продолжение такое. Мы переписываемся смс ага. каждый день шлет, через день звонит. То, что одни где-то из первых были, это, это мгновение наше знакомство произвело на меня огромное впечатление. Выявляется, сегодня у Нины перша справжнее побачение с куханным человеком после экспресс-знайомства у вагоне. 46-летняя мама и і бабуся вже тричі виходила заміж, але з самого ранку хвилюється, як девчонка. Все-таки какие-то комплексы. В поезде как темно было, и каких-то недостатков он, может, и не увидел во мне. Каких-то морщинок. Когда он видит меня ближе, может, может, тут прическе ему не понравится, может, фигуре что-то не понравится. вот мне как-то это тревожит. Сильно, конечно, переживаю. Все-таки волнуюсь, нужна ли с ним встреча? Какое впечатление у него сложится. Вы три раза замужем были, милочка. Мы... К чему уже переживать вот это вот все? Извините меня, пожалуйста. Конечно, встреча нужна. Моя бабушка лично говорила, женщина должна выходить замуж так часто, сколько ее зовут. Я как э, ломовая лошадь, можно сказать, тащу на себе э, дети, внуки. И все хотят, и все чего-то ждут, чтобы я сделала, чтобы я принесла а помощь, не от кого ждать. И все-таки хочется быть женщиной, чтобы чувствовать мужское плечо, мужскую поддержку и любовь рядом выглядеть вы будете хорошо, это однозначно. Мы втроем сделаем все, что возможно для сегодняшнего вечера, а сложится так, как должно сложиться. Истина, молодец. Ой, Боже, уже я этого только ожидаю. Так, девочки, значит, поднялись, поехали. У нас ждет магазин белья, мы посмотрим масштабы, с которыми нам надо работать. Потом поедем в магазин и наряжаться.